Ми знаходимося в Тисовці в Карпатах, де завтра розпочинається чемпіонат України по біатлону. Сьогодні у нас велике свято, свято Святого Миколая, але сьогодні у нас є ще один іменинник Сергій Андрійович. Ось сам у нас іменинник, Сергій Анатолійович Сєднєв. Ми вітаємо вас з днем народження, живемо вам на сьогодні Божої благодаті, здоров'я, миру, вам, вашій родині. І про... просимо вас прокоментувати. Спасибо большое за поздравление. Да, у нас сегодня начался первый день чемпионата Украины 2017 года уже среди юниоров и юниорок. Это соревнование являются отборочными для юниоров состав команды на чемпионат мира и чемпионат Европы среди юниоров. Поэтому это очень важный э, рейтинговые основания. И, ну, как видим, погода очень шикарная, в этом году нам способствует. И стадион нам удалось сделать очень красиво. И погода нам сопутствует, без ветра, снега много. Э, в общем, все очень здорово. Поэтому желаем нашим спортсменам быстрой лыжни, и меткой стрельбы и пусть Розкрой. меньше победит. Раскройте карты, какие будут измагания, какие программы? Завтра у нас состоится спринтерские гонки у юниоров. После это 21 числа, у нас будет гонка преследования. И 23-го заверш... завершительный день этого чемпионата это смешанная эстафета и одиночная смешанная эстафета. И все. И переезжаем на следующий чемпионат Украины среди взрослых и среди, и среди юношей. Э -э здесь недалеко находится еще одна база спортивная, э -э Западный репрессионно-спортивный центр. Поэтому там будем дальше проводить чемпионат. Кто там прямая участь? В следующих соревнованиях там у нас будут принимать участие взрослые, мужчины и женщины, и юноши. Очень интересно так, что для юношей мы добавили еще одну возрастную категорию в этом году, и у нас уже будет не старшие юноши участвовать в соревнованиях, а еще и младшие. То есть младшая возрастная группа это у нас в этом году 2002-2003. Я делала фотозвед, и сегодня было приятно спостерять за судейской коллегой, и сегодня преобразовалось в форму. Да, это действительно так. И мы э, пытаемся э, по крупицам собрать э, все, чтобы было комфортно для э, судей, для чемпионата для спортсменов. Делаем стадионы, какие-то зоны, старт, финиш, разминку. Для судей подготавливаем нужный инвентарь экипировку, чтобы он было работать комфортно в любых условиях. На этом мы не останавливаемся, будем развиваться и расти профессионально в этом направлении. Анатолійович, від імені вболівальником ще раз вас з днем народження, з Днем святого Миколая. Спасибо, що біатлон з вами. Спасибо, що ви продовжуєте працювати на нашу стихію біатлон. Ще раз вас зі святом. Дякую велике. Всім привіт.